Salier & Palau имеет большой опыт в разработке инновационных канальных вентиляторов. И серия TD Silent – одна из новинок. Новый канальный вентилятор имеет уровень шума ниже, чем у ближайших аналогов, на 12 дБ. Дизайн вентилятора позволяет с легкостью производить монтаж. Монтажные кронштейны удобны для установки и обслуживания. Быстроразъемные хомуты имеют резиновые уплотнители. Для удобства подключения клеммная коробка может вращаться на 360 градусов. Новый TD Silence не только самый тихий вентилятор в мире, но также создан для удобства установки и обслуживания. TD Silence. 25 лет впереди конкурентов. Установи TD Silence. Насладись тишиной.